Хайо! Вы на канале Аня Тигер, сегодня вместе со своей бандой. Вот она, будем снимать реакцию людей, как они будут реагировать на лежащий кошелек. Блядь, тут такая халява, что просто. Wenn du waschen, so gut. Das ist auch gut. Віддай кошелек! Віддай кошелек! Кошелек! Заграю? Так, денег нема. Це наш кошелек! Все, тепер наш. Заграю? Так, денег нема. Це наш кошелек! Все, тепер наш. Знаєте, що довго? Кошельок де? Що ви зробили? Да, це вже не перша ситуація в нас. Всем, кто понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!